этом доме кто-то был, и до меня. Он хранит чужие запахи и звуки. К этим книгам прикасались чьи-то руки. Кто-то грелся у каминного огня, кто-то пил из этих чашек крепкий чай, кто-то гладил твоих кошку и собаку и стирал твою любимую рубаху и звонил тебе и по тебе скучал. В этом доме все наполнено теплом, даже музыка играет по ушедшим. До сих пор витает образ прошлых женщин, что сидели в этом доме за столом. Я добавлю свою ноту в этот звук, я оставлю свою роспись в книге судеб, как привет для тех, кто, несомненно, будет для твоих еще не сбывшихся подруг. Угу. О, какая песня. Хорошая. Я иногда гениальные песни пишу. Твоя? Да. Отличная песня.